Памятник погибшему герою АТО торжественно открыли в Запорожье. Красивый, сильный и навечно 24-летний на высоком мраморном постаменте. Таким видят горожане настоящего украинского героя, лейтенанта Ивана Гутника Залужного. Ровно год назад у Амвросиевского блокпоста он заметил отряд вражеских диверсантов, принял огонь на себя и спас от гибели десятки своих товарищей. Однополчане Ивана говорят, если бы не он, живыми из донбасского ада вернулись бы не все. командиром мобілізованих звонято. Якби він не беріг своїх людей, зараз би хтось інший був, а він стояв, тому що він, як командир, він прикрив відход. Невідомо, яка виходила у на нас розвідгрупа, невідома з яким завданням. Він був патріотом, багато казав про те, що в розмовах він, хто за убіження. А кто ехал за Украину? Так как Иван. А я иду за Украину. Дед героя 96-летний ветеран Второй мировой полковник Иван Залужный, пораженный гибелью внука, на похоронах обвинил Россию Путина в убийствах украинцев. То резонансное видео с обращением ветерана увидели миллионы. Иван Залужный гордится подвигом внука и не устает призывать людей всего мира остановить кровавого Путина на востоке Украины, пока он не натворил еще более страшных бед. Я получил письмо от фронтовика, ветерана Отечественной войны. Он говорит, я россиян. Мене звати Ваня, мені 91 рік. Я знаю, що у вас таке горе. Я собою знаю. Це бандити Він, говорить, хоче третю війну розв'язати. Але ми, росіяни, говорить, виновні в тому, що ми дозволили вирости на нашій землі, в нашій країні такий ядовитий гриб, як. Как... Кто меня слышит, матери, родные все, поднимайтесь все, потому что поздно будете сидеть. этот человек может задать войну, Вторую мировую войну, да еще ядерную войну. Именем лейтенанта Ивана Гутника Залужного в Запорожье планируют назвать один из скверов. Эту инициативу уже поддержали и городские чиновники.